что хотел обсудить с вами. 24 июля, получается, в Крыму прошла новость о том, что пропал маленький мальчик. Честно говоря, эта новость, конечно, всколыхнула Крым целиком сразу. Я часов там 5-6 узнал о том, что пропал, и все начали переживать, потому что у всех дети, да, то есть все это близко понимают, всю эту историю. И потом уже как-то события пошли, все было активно в интернете, все было прям изо всех новостей, изо всех социальных сетей активно шла эта новость. И хотел узнать, Балар, как так получилось, что вы оказались непосредственно в центре этого события? То есть, как это получилось, что вы там оказались, как вы приехали туда или что? Потому что я знаю, что все начали туда ехать, в основном, да, много кто поехал, было много людей. Вообще, как это было? Шевкет был раньше меня, пусть начнет. Где-то часов 5 вечера позвонил Агам, сказал так, такая-то ситуация, пропал ребенок. Решили ехать туда, то есть как раз с работы только домой вернулся, припарковался, и вот Агам позвонил. Ты недалеко живешь, да? Нет, я живу на Лесе Украинке. На Лесе Украинке, в Симферополе. Только припарковался, Агам позвонил. Ну и как бы решили сразу туда поехать. Он там ждал еще ребят, я как один в машине был, так и поехал. А ПМ собрала все вещи, все, что надо было, там плюс-минус, она уже примерно знает, что надо. Вырвались, рванули туда, приехали. Когда ехал туда, вот, не знаю, этот момент, наверное, вырежете потом. В инсте вот этот видео записал, что так-то, так-то потерялся, приезжайте и так далее. То есть, в принципе, ты сам тоже начал, да, сразу же и распространять? Да. Просто вот, насколько помню, когда было, да, вот, там 3 года назад в Синекаменке пропажа с ребенком. Тоже, да, то есть сначала был немного вакуум такой, а уже там через 2-3 часа только информация начала проходить. Более нашли ребенка, да, вроде? Да, тогда нашли. Про это еще отдельно надо поговорить, кстати. И как бы вот это видео записал, в чат Ачухвиреклер скинул, в Вайбере у них чат свой. И приехал туда на место, уже там несколько человек было, то есть местные ребята подтянулись уже там, и, по-моему, были ребята со Следственного комитета уже на месте. МЧС, Следственный комитет. То есть ты когда приехал, уже люди там были? Да, то есть, там человек, наверное, 20 было, плюс-минус. Приехали туда, приехал, один был. Тут же начал там к ребятам подходить, что как, то есть пошел резонанс в соцсетях. Первым делом, как бы сказал, что ребят, сейчас очень много людей начнут ехать, их нужно будет как-то направлять, да, то есть говорить, что делать и так далее, потому что вот управление толпой, вот это вот все это, в Синекаменке это было проблемой. То есть у тебя, в принципе, уже как бы опыт был? Нет, опыта не было на самом деле. То есть там в Синекаменке я был один из тех, кто просто приехал, переоделся и ушел в леса, вернулся, чай хаве попил, ушел в леса. Это же опыт. Опыт именно такой, да, то есть в этот раз так получилось, что был один из координаторов, да, этого всего. То есть нас там 4-5 человек, кто вот именно со стороны джемата работал. И вот один из руководителей, что ли. То есть, когда приехал, людей было мало, и так что там кто-то с семьей общается, кто-то там по соседям побежал звать, кто-то еще чем-то занят. Я один из тех был, кто взяли на себя вот эту ответственность, да, там. В общем, инициативу сразу на месте там. Да, то есть там на месте это было. Так, вернись. Да, значит, фактически, то есть это был пятница у нас вечер, у меня обычно пятница вечер выпадает из-за нагрузки по работе, как бы. Я узнал в 8 часов, это скинула Шевкета жена Селими мне инфу. И тут же, то есть мы ехали с работы домой уже в 8 часов вечера, я приехал домой, как бы взял все необходимое, то, что там фонари, переоделся, выдвинулся, да, я приехал туда уже где-то 9:30. Да, 9:30, по крайней мере, мы вышли в первый обход, потому что я приехал сначала, то есть не как координатор, мы сделали
минимум, да, один круг, одну задачу мы закрыли. То есть и в 12 часов мы вернулись уже на штаб. Получилось так, что как бы в ходе первого обхода я как бы по колено намочил все. Обувь, не обувь, я снял обувь, одел тапочки и просто остался на штабе, потому что, ну, как бы в поле от меня толка не было. А на штабе, как бы, в виде того, что как бы был небольшой опыт у нас работы с большими массами людей, то есть это организация, чаттердах, сеферы, не то, там, да, то есть кое-какие организаторские способности есть у нас. И мы остались на штабе. И в 12 часов уже было понятно, что даже нас двоих уже, на тот момент уже троих, то есть Мухаммед был, Шевкет был и я, то, что нас уже даже мало. То есть мы уже втроем не могли всю эту толпу как бы раздать задачу. То есть на самом деле к 12 часам, 12 в час это был, наверное, пик пребывания людей. И нужно было очень быстро принимать решения, очень быстро людей распределять и закрывать карту, то есть квадраты. Ну, да. А вообще вот не было ощущения такого, да, я когда услышал, ну вообще увидел эту информацию, вот у меня ребенок тоже 3 года, да, то есть я примерно представляю, что это за человек. Не было ощущения, что по этой местности сложной он не мог далеко уйти, потому что вот я от многих слышал, что там такая очень сложная местность была. То есть там и недострои, и там какие-то речки, какие-то озера. То есть вот сама по себе это как бы, ну, не поле, да, в которое ребенок может выйти, там что-то задуматься и куда-то пойти. Не было ощущения, что он где-то вот недалеко? Или сразу начались поиски, сразу люди побежали в разные стороны вообще? Вообще, какие мысли были вот поначалу? Ну, изначально я отталкивался, как бы и склонял ребят к тому, что племянница у меня 4 года, вот она может 3 часа без остановки двигаться. Мы отталкивались от этого изначально, то есть это круг 6, ну, то есть 3 часа движения ребенка, это примерно 6 километров. Ну, 4 и 3 это большая разница. Да, ну, как бы мы именно на максимум. В этом месте мы опирались на максимум. То есть радиус, плюс, да, дальше мы пошли уже опираться на то, что в Синекаменке, когда потерялся мальчик, он ушел от дома на 7 километров. То есть ему было 5 лет. Но он шел целенаправленно. То есть там был такой момент, что он потерял из виду сестру и начал идти вглубь в лес, в поисках сестры своей, на самом деле. Я об этом, кстати, думал, что ребенок мог как бы зацепиться на чем-то, да, и просто идти. Это такая в Синекаменке, видите, то есть здесь по факту здесь нет там слишком сложно, да, там, ну, грубо говоря, там по 10-бальной шкале здесь, наверное, там 5-6, да, то есть вот, по сложности. Синекаменка, вот там прям вот 9. То есть местность? Там местность, да, там очень сложно. То есть реально вот я бы туда на 500 метров в лес, если бы зашел, Аллах знает, я бы туда смог бы выйти или нет. То есть Синекаменка, ну если там это, да, то есть это дорога, село и вокруг все лес. Это какой район? За Белогорском, получается. Везде лес и горы. То есть по факту, откуда он шел, да, один из этих, там уклон прям вот очень серьезный, а внизу идет река. И вот сколько ребят к ней подходило, да нет, он сюда не мог спуститься. Ну, то есть здесь взрослый человек отсюда не спустится. Да. А потом, когда начали уже понимать, ну, когда уже нашли, начали рисовать примерно, откуда он проходил, да, он отсюда прошел. И это ребенок, и это ночь, ну, вот так. Да. То есть это ребенок. То есть, в принципе, сразу допустили, что радиус может быть большой, да? Здесь, видите, то есть есть несколько направлений, по которым по факту велась работа, да, то есть там было Следственный комитет, МЧС, Лиза Алерт и вот мы, да, то есть вот толпа людей, не обученных, не умеющих, но мотивированных, да, и очень большое количество людей. То есть Следственный комитет работал по своей линии, там, похищение, еще что-то, да, еще что-то, да. Да, по соседям ходили и так далее. МЧСники работали по своей линии, то есть они там осматривали водоемы, осматривали колодцы, люки и вот все, что с этим связано, да, то есть точки воды и так далее. Лиза Алерт ждали своего старшего на поиски, там до 2, по-моему, ночи он, когда уже приехал, то есть они работают по своей методике. У них есть карты, у них разбиты сектора, у них разбиты квадраты. Вот, Шевкет, вот насчет Лизы Алерт.
вот хотел бы такой момент сказать. Я вообще про эту организацию слышал раньше, да, то, что они занимаются поиском. Это Лиза, эта девочка была одного из организаторов, да, то есть я как бы в курсе. И первой мыслью у меня было, что туда ринулась большая толпа людей, что они, по сути, могут мешать поискам. Да. Потому что у меня сложилось впечатление, я не говорю за всех, но некоторые поехали туда потусить. Ну, так и было. Ощущение было такое. Я смотрю, я открываю Инстаграм. Честно говоря, у меня из-за этого потом и отвращение пошло от этого. Я открываю Инстаграм, ребята там на какой-то тусовке, они там что-то какие-то радостные все. У меня жена, когда на следующий, ну, когда узнала, да, что как все это произошло, она полдня плакала, не могла выйти из этого. А по ощущениям, ребята, балларики у нас на какой-то движ выехали. Ну, я не могу так сказать, да, то есть... как один из координаторов, да, кто там именно вот на базе работал с людьми. Да. Что я могу сказать? Первый вот этот вечер, ночь, все очень активно были. То есть, да, там с Эрнестом собираем толпу, то вот там практически все, кто есть, приходят, группируются, уходят по своим фронтам. На второй день, ну, то есть в 5 утра там, да, начали уже разъезжаться по чуть-чуть, то есть была замена там часом к 8-9, то есть новые люди начали подъезжать. Начали отправляться новые группы. И вот это ощущение тусни началось вот во второй вечер, по факту, да, то есть вот с часов с 4, с 5. С обеда, наверное. С обеда, ну, может быть, ты да. в субботу как бы уехал еще отдыхать. Да, днем. в час, наверное, да. Да, а мы вот, ну, как бы больше суток там пробыли, и вот в субботу днем вот это вот ощущение устойчиво появилось, потому что реально мы видели людей, которые вот туда приезжали. Ну, как бы те люди, которые приехали в пятницу вечером на ночь, которые горячие, приехали в тапочках, в шортах, тут вопросов нет, тут как бы на эмоциях. Но люди, которые приехали в субботу днем, целенаправленно на поиск, приехали в тапочках и в шортах, ну, это понятно, что люди не приехали идти в лес. Ну, может, они просто не знали, как это делается? У всех, видишь, здесь еще такой момент, что, во-первых, нет понимания. У нас вообще нигде никак не идет работа с такими проблемами. Ну, конечно, да, это же как-то... Никто об этом знать не знает. Очень много ребят, вот я, например, да, как слышал, там тот же Аббас там был, который из местных, да, и он в тапочках был. Я ему свои берцы отдавал. Говорит, смотри, я, говорит, вот там был там где-то на работе или где-то в гостях. Говорит, я как узнал, я оттуда приехал. Ну, это похоже. Да, то есть мне, говорит, ехать домой, потом возвращаться сюда, это полдня пройдет. Я, говорит, вот как был, так и приехал. И, в принципе, наверное, многие такие были. Да. Кто просто узнал, собрался и рванул сюда. Да, ночь, на месте от них толку было, да, как бы много не было, да, потому что, ну, даже там, Лиза Алерт нам вообще запрещали отправлять ребят в темное время суток. Но мы со своей стороны понимали, что здесь вот в данный момент находится там 1000 человек. Ну, их не удержать, да? И все начинают это, да, то есть там, видят плюс-минус организаторов, начинают, почему мы стоим, надо идти, давай куда-то идти, давайте искать, почему не ищем. Да. И это, да, то есть мы там с МЧСниками, с Лиза Алерт, у нас с Лиза Алерт и МЧСниками была выбрана какая стратегия. У них есть спецы. Ребята обученные, ребята с обмундированием, ребята с навыками, с пониманием, методологией. МЧСники со своей стороны, да, тоже спецы и так далее. У нас толпа, которая идет грязно, то есть, ну, квадрат идеально зачистить мы не можем, мы не знаем, как это делать. Я про квадрат хотел спросить. Да. Однако нас очень много. И какую мы стратегию с ними тут же на месте решили, да, то есть мы подходили к ним, спрашивали, где ваши ребята? По каким точкам, по каким векторам работают ваши ребята. Они показывали вот здесь, вот здесь, вот здесь. Я говорю, хорошо, значит я отправляю вот сюда, вот сюда, вот сюда. Просто, чтобы не пересекались. Да, не мешали, потому что там, где работают специалисты, там вот эта толпа будет очень сильно мешать. И поэтому просто, ну, так старались распределяться, чтобы они были в одной стороне, мы в другой стороне были. Я почему вот про этот квадрат спросил? В принципе, у меня было такое мнение, не мнение, наверное, но вот такое понимание, что, к примеру, да, вот профессионал, вот квадрат,
все понятно, они на нем работают. А тут, получается, к примеру, там 20 добровольцев, каких-то ребят, они абсолютно без опыта, без ничего, им дают квадрат, и они его не ищут, они его не осваивают. Они его даже не знают, как они его не найти. отрабатывают этот квадрат. Да, а вдруг ребенок там, понимаешь? И вот эта мысль меня все время, она меня давила на меня. У нас вот такие моменты были. Мы отправляли, например, на маршрут 60 человек, а фактически с маршрута возвращается 20. Да. То есть 40 человек по пути расползается Куда-то. во все стороны. Куда-то, может, они дальше ушли. Да, Может, они с половины пути вернулись. То есть, опять-таки, это в первую ночь было очень много таких моментов, еще ввиду того, что люди были не готовы на самом деле. Люди были не готовы к тому, что нужно будет идти на 5 километров в лес вглубь. То есть, если мы были готовы, когда, например, туда приехали, то есть я там приехал, еще там ребята приехали, да, там сервер был с нами тоже еще, пацанчик, он уже в субботу как бы более-менее Шевкета подменял. Мы были готовы, мы знали, куда мы идем, на что мы идем и что нужно предпринимать, да, именно в такие моменты. То есть пересеченная местность, как бы, мы постоянно ходим. То есть походы, не походы какие-то эти. Ну и физически как бы там можно будет, да, то есть по люди лесу реально ходить. были не готовы. Были случаи, там, то, что люди там ногу подвернул, там проткнул, еще что-то еще. То есть, это лес. Да. Тем более лес, который рядом находится с населенным пунктом, фактически это мусорка. То есть там может быть все. Стекла, не стекла, шприцы, шприцы, там все что угодно. Поэтому был, да, вот момент того, что с пятницы, да, с вечера до субботы утра именно были такие моменты, то что вот люди ввиду своей неподготовленности были очень мало полезны, фактически. То есть мы... Какая-то часть людей. Да, часть, не все, конечно. То есть я именно говорю то, что не все, нет, часть людей, да, именно. То есть это какой-то определенный, это всегда бывает. То есть КПД не бывает всегда 100%. То есть. Ну да, конечно. Поэтому и мы старались фактически, то есть именно таких людей уже после 2 часов ночи мы собрали местных там ребят, разделили их на группы и старались вот таких людей, которые не подготовлены для леса, они у нас ходили по дворам. Они осматривали дворы, осматривали налегке, да, условно говоря. Постройки, да, то есть по региону. Но благодаря этому к 5 утра мы прочесали всю Строгановку именно по дворам. Строгановку плюс Каменку. Каменские дачи. То есть до дороги мы полностью все прошли, ребята полностью вот Каменку всю зачистили, то есть там в каждый двор ребята именно стучались, просились, заходили, и двор весь шмонали, то есть, грубо говоря, человек там, он может даже не знать, что у него во дворе кто-то есть. Да. То есть, это там, можно допустить, да. Да, но мы всю ночь предполагали упор на то, что ребенок где-то спит. Да. То есть спящий 3-летний ребенок это комок там 50 на 50. Который в темноте очень проблемно найти. Да. Поэтому мы максимально постарались ребятам объяснить, то есть, чтобы они были максимально мягкие, но настойчивые, чтобы зайти во двор. И еще важный момент, что были дворы, куда нас не пускали. Да. Были люди, это куда тоже нас не понятно. пускали. Да. Мало это ли. была ночь. Мало это ли, кто было, это? да, и это там группа, не знаю, от 5 до 200 человек. Вот, ты выходишь, а еще же нужно заметить, что не все в онлайне, да, не все в социальных сетях. Ты сидишь дома, стучатся какие-то незнакомые ребята, говорят, мы посмотрим. Шли, например, первый проход там с 10 до 12 ночи, первый проход у меня был, да, там, после которого я остался на штабе. То есть мы идем по Строгановке, там, то есть вдоль речки, мы закрывали вот этот момент самой речки вот этой, да, которая в Строгановке идет до этого. И люди едут на машинах навстречу. А что случилось? Люди где-то в гостях были, где-то это. Не все знали, не все это. То есть конкретно все уже к утру знали, все в Строгановке уже что-то я думаю, что к утру уже весь Крым знал. уже всех обыскали. А вот смотрите, что хотел спросить. У нас, получается, был в Синекаменке, да, случай, и вот здесь случай. Это, получается, 2 случая, когда ребенок маленький исчез, пропал. Еще был случай, где участвовали наши ребята, то есть там сервер, остальные, это в феврале Кропоткина. Девочка там пропала, но там тоже такой печальный исход, ее там отчим, прикопал. Это криминальный случай. Да. Вот есть что-то общее вот в этих 2 пропажах детей? Есть какая-то общая черта, по какой причине так могло произойти вообще? Вот вы думали об этом?
Просто почему я это спрашиваю? Ну, дети есть у многих, да, у крымских татар, как бы это такое дело. И, понятное дело, все за детьми смотрят, воспитывают, у всех разные ситуации, да, кто как, бабушкам оставляют, дедушкам, ну, кому как. И вот этот вот нас, как бы, как сказать... Ну, когда ты смотришь за ребенком, ну, это же такой человек, за ним нужно все время смотреть. То есть его нельзя вообще оставлять без вида. А у нас получается, я не беру конкретно эти примеры, да, но вообще там то сестренка, то там старшая дочка смотрит, то там бабушка, которая там спит целыми днями, она ребенка не видит. То есть получается, для крымских татар это большая проблема. На самом деле нет, я так не считаю. Вот вчера буквально общался с ребятами из Лиза Алерт, и в Крыму за 2 года они проводили выездные поиски более 800 раз за 2 года. То есть это по факту это там Это везде. это больше, чем один в день. Это дети? Нет, это вообще в принципе. все. Ну, я посмотрел их Инстаграм, Здесь там в основном смотри, взрослые. Такой еще момент есть, то есть нам уже ребята писали после, да, то есть ребенок это такой человек, которому все интересно. И вот нам написал человек очень интересную историю, то есть пока человек шнурки в прихожке завязывал, у них ребенок потерялся. То есть это настолько вот быстро. Да. То есть, и опять-таки эти 2 случая, и Синекаменка, и здесь в Строгановке, то есть момент пропажи там минуты. То есть здесь даже не то, что дети оставлены сами на себя, да, то есть, ну, В магазин уехали, да, еще да, что-то да. там на час, на 2. Нет, то здесь есть это именно момент того, что вот мама забежала там в туалет, намаз, кастрюлю выключить, что-то еще. Ну, это И же... плюс, вот наше детство взять, да, наше поколение, дети 90-х, да, но мы вот вообще на самообеспечении полном да. росли. Это да. Просто видите, Вот как сейчас вышли толпой с утра, вот мы там куча 10-12 детей. Да. сколько мы ходили мы целыми строек, днями. сколько мы в свое Да, тело да. арматур ловили и всего прочего. Ну да. Мне кажется, здесь просто момент того, что сейчас все информационное поле, оно довольно взрывное. Да, То и есть проще обвинить кого-то любой в этот, чем-то, чем понять, что это происходит любой повсеместно. прецедент идет в взрывное распространение, да, информации. То есть если в 90-х годах ребенок терялся, его искала МВД, кто-то и кто-то, Соседи. и соседи. В радиусе, там, не знаю, 500 метров. И все. Больше никто не знал. Через 2 недели, через полгода, на следующий Байрам люди узнавали, что был вот такой прецедент. То сегодня прецедент появился, в течение 2 часов об этом узнают 1000 людей. А вам не показалось, что вот этот вот взрыв информационный, он возник от того, что абсолютная тишина в инфопространстве? Вот такое ощущение, что ничего у крымских татар не происходит. Нет такого ощущения? Вот как будто бы что-то такое произошло, и все начали эту волну подхватывать, и вывели Нет, её здесь в топ. этот взрыв произошел именно потому, что этот взрыв произошел фактически среди нашего поколения, людей нашего поколения. То есть активные юзеры Инстаграма и соцсетей, и в принципе люди, у которых дети этого возраста. То есть Ну, это я думаю, что именно взрослые личный тоже фактор. были. Взрослые, Facebook, если вы Взрослых посмотреть, подтягивали это уже было вот люди опосля. нашего этого, да. Facebook работал после. Facebook активно двигался в субботу. Ну да. В Фейсбуке Взрыв дал в Инстаграм. пятницу вечера было очень мало и репостов. Вайбер-чата. Мы, то есть, это все уже пересматривали. То есть, да, постфактум ты делаешь какой-то анализ. Да. То есть, поскольку мы были как бы в центре событий, нам нужно было понимать, как это развивалось и как это эффективно проводить все, да, на дальнейшее. То есть. И фактически сделал все Инстаграм. Инстаграм и Вайбер-чаты. Да. Вайбер-чаты, вот я тоже это, что Ачех Чата Юрий там- Клер, Ачех Юрий Клер, Строгановский, Добровский чат и вот эти, да, то есть Ну, все такие вот чаты. микросообщества, где Да, там да, 200-250 человек, но оно с такой скоростью там распространилось, что просто у меня в Вайбере там строительные чаты, которые вообще там, ну, ни о чем, да, там крымские просто. Да. Там не знаю, там, по 50 сообщений было об этом. То есть всех, наверное, задело то, что это маленький ребенок, да, и если как- какой-то взрослый пропал, наверное, не было бы такого шума. Как по мне, здесь несколько факторов сыграл. Во-первых, да, это, конечно, маленький ребенок. Во-вторых, это, ну, ситуация с его отцом. В-третьих, это выходной.
Ну, будем честными, это Да. выходной. Пятница Это вечер. выходной, Дома, как люди бы дома. пятница после работы, да, Да. то есть люди свободны, люди могут помочь, люди могут этому время уделить. Было бы это там, не знаю, в 9 утра во вторник, вот намного меньше людей бы собралось именно вот с утра, да, то есть здесь несколько факторов отработало. На чем хочу особенно внимание уделить, что среди нашего народа часто проходят такие эти, да, что там потерялся человек не из нашего народа. А что туда ехать, их и так много, они и так найдут. На этом поиске, вот у меня, как у одного из координаторов, да, у меня телефон реально, вот я его от пауэрбанка не отключал вот все эти 2 суток, и пауэрбанков я там 2 или 3, короче, высадил. Мне звонки не прекращались, и очень много звонило не из нашего народа людей, которые хотели приехать на помощь и которые реально приезжали. Очень много людей было, когда я там в громкоговоритель объявлял там Джемат, Кельнес, Мунда, туда-сюда, ко мне люди подходили, повтори, пожалуйста, переведи, я не понимаю. Что там было? Да, о чем ты говоришь? Да. То есть очень много людей, ну, я не буду говорить, что это там русские, да, это просто не крымские татары, Ну да. да, которые не понимают наш язык и так далее. Да. Очень много людей приезжало, очень много людей помогало. Вот Если взять, здесь... ну, вот то, что я успел как бы охватить, фактически за все время поиска около 20% искавших были не крымские татары. Ну так ориентировочно, да? Да, на вскидку. Ну вот, примерно. мы видели практически... Это не считая как бы сотрудников, Лиза Алерт и так далее. Да. Лиза Алерт это практически 100%. Да, можно сказать, что... А еще по этому факту, кстати, мне после сделали замечание, они чунсиз бу мирасимны, она теленде алып вармайсыз. Алып вармадыңыз. Да, то есть здесь тоже нужно было, да? Вот как бы, ну я людям объяснил, что как бы, вы понимаете, что 20% находящихся на месте людей это не крымские татары, а 50% смотрящие прямые эфиры это вообще люди, которые даже русский могут не понимать. А из вот тех присутствующих крымских татар вот в такой ситуации такие эти вот реально все поймут? Нет. Тоже большой вопрос. Тут даже вопрос, да, интересно люди устроены, да, вроде как бы беда, да, есть, которую нужно решить, вот пожар, его нужно потушить, и все равно находятся люди, которые что-то должны сказать. 100%. Святой водой, понимаешь? Что-то поучительно. То есть... И еще очень большой этот по поводу, как это называется, как сказать, причин. Не причина, а как вот это? Мотивация. Нет. Не, ну ты... Что произошло, да, Да, то есть да. то, что там ФСБ похитило, то, что там... ну, как бы, скажем так, Версии. вариант. Версии, да. Версии домашних Шерлоков. Вот версии это прям вот... И вот Ахалай-Махалайщики, и вот эти версии, это вот две эти, что я прям очень полюбил. Вот прям очень полюбил. Я таких версий наслушался. Мне... ладно, не буду говорить об этом. В общем, Ну, смотри, очень много версий можно не предлагалось. конкретно говорить. Просто получается, что я тоже так в разные семьи попадал вот в это время, да, когда все это происходило. Действительно, версий было много. То есть я сам никакую версию брать не хотел, потому что, я не там. Да, то есть я вот видел ваши эфиры, там, когда вы какой-то отчет делали, что-то говорили, там какие-то текстовые сообщения, я их читал. Понятно. То есть я вот эти вот комментарии, я тут даже боялся залазить, потому что люди там такой бред несли. У меня поначалу возникло ощущение, что вот эта беда, она объединила людей. То есть все, вот этот взрыв, поиски в шортах, как там был, все. А потом у меня ощущение обратного эффекта пошло. То есть вот эти всякие пошли варианты, версии, что-то куда-то, что там они все чай стоят, пьют, ничего не делают. А тебе это что с этого? Ты сидишь без дела там Здесь дома. вот у меня лично, да, такое мнение сложилось, прям вот очень стойкое, что чем дальше человек находится от реального места поиска, тем больше у него версий. Да. Вот ему на диване Вот я не знаю, вот где-то, размышлять проще. если в Калифорнии кто-то узнает об этой ситуации и вот предложит свою версию, то там, скорее всего, будут какие-то, не знаю, рептилоиды или вот еще что-то, да, масоны и так далее. Да. Чем дальше от места событий, тем жестче и вот страннее версии. Хорошо, давайте не будем как бы проговаривать Да, кстати версии, говоря о том, которые- что вот люди делали замечание о том, что люди там стоят, чай, кофе пьют.
То есть, чтобы люди понимали вообще на самом деле, в 4-5 утра мы насильно останавливали наши основные поисковые группы. Это те люди, которые были на технике, на мотоциклах, на этом. Насильно их останавливали, заставляли отдохнуть, потому что уставшие глаза ничего не видят. Вот это так. Мы заставляли людей отдыхать. Мы видели, кто реально ищет, а кто как бы, ну вот, поскольку-постольку. На стримах, да? Да. Ну, то есть, люди замотивированы, люди хотят помочь, но с другой стороны ты понимаешь, что человек целый день был на поиске, если не на поиске, то он был где-то здесь, да, то есть, и в 3 часа ночи у нас были последние группы, которые мы отправляли на поиски. А в 3 часа ночи почему? Потому что реально стояла толпа человек в 500-600, и к нам просто каждые 10 секунд кто-то подходил и говорил: ага, давайте пойдем, давайте что-то делать. И вот здесь такой, не знаю, об этом стоит говорить, не стоит, но был такой момент, вот на вторую ночь, что я ребята отправлял... Уже по пройденным маршрутам. Ребята отправлял не то, что там уже все пройденные маршруты по несколько раз прошли. Я ребята отправлял просто вот в леса, в поля, там, где можно спокойно ходить, да? Отправлял им, давал подальше маршрут, то есть там не на километр, а там на 2-3. Чтобы они не мешались. Чтобы они просто ушли и пришли уставшие, чтобы они легли спать. Ну это понятно. Человек пришел, он же хочет помочь, да, а он стоит. Он же не понимает, что он момент тоже есть. Из-за этого у нас были сложности в субботу днем. Вот именно вот этих самоходчиков, самовольщиков будем называть. То есть основная задача людей, которые вот уже пришли на поиск, это было уже озвучено у нас не один раз, именно в субботу днем, вот основная задача таких людей, которые здраво приехали на поиск, это ждать задачу. Ждать старшего и ждать задачу. Но когда у нас получился момент с Лиза Алерт с ребятами, то что Лиза Алерт поехали с оборудованием прослушивать лес, и подбегает ко мне старший и говорит: Эрнест, ваши там ребята в этом лесу нам мешают. Я говорю: я туда никого не посылал вообще, говорю, уже часа 3. Я говорю: я знал, говорю, что они туда шумят, вы поедете. Там в лесу, да? То есть 50 человек наводят шорох. Там, где люди слушают с аппаратурой. Да. То есть это, ну вот, эта проблема была на самом деле. Да. То есть... И были ребята, которые приехали, горят. Давай, мы сейчас поедем на машине. Я говорю: нет, оставляйте машину, уже все. На машинах мы ночью максимально, говорю, вот, то есть то, что могли сделать, сделали. Сейчас нужно, говорю, прочесать. На машине вообще в принципе смысла нет. Да. На машине есть смысл уехать в конец маршрута точки, и вернуться. Да. То есть в обратную, навстречу идти есть смысл. А люди, ну как бы, с благими намерениями, но не выходя из зоны комфорта, знаешь, хотят вот как бы прокатнуться на крузаке на сотке своей, короче, там, или там, я не знаю, на гелике, там, или на чем-нибудь еще. И я им говорю: ребята, ждете задачу, вот сейчас придут ребята с Лиза Алерт, у вас будет задача, и ребята еще успели понервничать на меня. Ну, то есть ты кто такой вообще, да? Микрофон в руки взял. Вообще, я думаю, что этот опыт, он очень полезный, потому что все, кто участвовал в поисках, да, они для себя какой-то вывод сделали. И самый главный вывод – это слушать организаторов и профессионалов, да. То есть это в любом случае не тусовка, это не выход там в свет, это не выход себя показать, да. Если ты идешь, значит, ты идешь подготовленный. То есть вот такие выводы нужно делать. Опять-таки, то есть мы с Шевкетом не профессионалы, мы выполняли функцию именно сдерживания и координирования толпы. Но все равно у тебя-то есть организаторский опыт, все равно ты с людьми работал. Ну вот именно вот функция сдерживания. Это на базовом, да, конечно. Функция сдерживания толпы и распределения. Да. То есть именно функции поиска мы с Шевкетом фактически не понимаем. Да, там ребята нам с Лиза Алерт сказали: вот квадраты закройте, надо прочесать. Мы взяли задачу, взяли карту, то есть нужно карту читать еще уметь. Да. Кроме того, что мы должны читать карту, кто-то из этих 500 человек должен понимать. Да. То есть... А у нас как проходил, да, то есть кто там был, как мы собирали отряды, да, то есть группы на выход. Вот стоят люди, объявляется сбор, приходят толпа на полянку, человек 500. Без фонарей, из них половина. Без фонарей, 20% в тапочках, не знаю, у половины, наверное, фонарей в принципе нет. Все говорят: у меня телефон, это норм.
Для леса это вообще там, не по-моему, норм. такая темная ночь еще была, глаз выколоть можно было. Нет, там было. Я что-то помню, я вот как раз вот были поиски, я что-то вышел во двор, а там просто вот стена Да, темная. Ну, чтобы люди понимали, просто фонарь, который дома светит хорошо, в лесу его не видно. Да. Телефон тем более. Телефон это вообще, ну, это реально дома подсветить там. И, да, то есть вот собрали мы толпу, там 500-600 человек, вот сколько пришло, то есть мы там по головам плюс-минус считали, да, вот сколько, какая группа, чтобы понять, в каком направлении их можно отправить. И вот стала группа, 500 человек. Дальше. Что делать с этой толпой, да? Спрашивали, кто уже ходил, да, там, если это была вторая ночь, кто ходил ночью в зеленку, в лес? Да. Там, 5 поднимали руки. Выходите сюда отдельно вставайте. Кто ходил в походы? Там, еще там 5 поднимали руки. Идите сюда. Кто там, не знаю, с компасом, с картой умеет работать? Любит, да, да, то есть хоть примерно, Ну, да, да, то есть, да, да. чтобы ты хоть понимал, что такое лес. Да. Окей, вот мы собрали там 20-30 человек. Мы им объясняли задачу, координаты, вектор, куда идти. То есть у нас, ну, мы не могли работать так, как работает Лиза Алерт или МЧС, да, мы работали просто, вот здесь есть гора, вот здесь лес. Вот вы идете между горой, лесом, и вот там, через 2 часа возвращаетесь. Да. Вот эти ребята, которые были руководители отряда, уже отработалось, грубо говоря, на второй день. Вот эта схема работы, да. Руководители отряда, каждый берет себе, там, не знаю, от 10 до вот сколько поместится, там 50 человек в группе уходили, там 10 руководителей групп, 1 руководитель отряда. Вот руководитель отряда, когда возвращается, мне отчитывается, что вот я пришел, а раз я пришел, значит, ну, скорее всего, наши ребята уже начнут сейчас подтягиваться, либо уже многие здесь. А руководители отряда отчитываются ему. То есть вот когда мы вот эту структуру примерно отработали, там уже реально пошло легче. Да. То есть первая ночь... В субботу днем мы ее уже работали. Да, первая ночь это было просто вот джамат, в лес. Отсюда и до утра. Да, да, да. То есть первая ночь это было управление хаосом. То есть мы не понимали, что делать. МЧС, Лиза Алерт нам открыто подходили и говорили: ребята, мы вам запрещаем отправлять людей в лес. Потому что сейчас еще их искать нужно. Сейчас их искать надо будет. А сейчас кто-то в лесу себе глаз выклюет, кто-то ногу сломает. Вы понимаете, что вы этого человека потом нужно будет отправлять за ними людей, чтобы их оттуда вытащить. И вы их там не найдете. Потому что это лес, вы не умеете работать с лесом. А там прям лес-лес, да? Густой лес? Вот от Строгановки, от вот этой трассы на Строгановку до водохранилища. Вот это был самый ночью вот... там мы не ходили, там очень еще есть густой лес, если вот от Строгановки на Яйлу. Да, да, да. На Яйлу, если вот туда наверх, там есть этого. лес, он в ширину 2 километра и в глубину 2,5 часа. Ну, это мы по группе поняли. Потеряться можно. Да, там Да, потеряться можно легко. очень хорошо. И то есть мы старались туда, конечно, да, там был вот эта вот лесополоса, которая идет там от Тучи на Строгановку, вот это, и вдоль Каменских дач. Да, ночью мы их как бы прочесали, они небольшие, нет. Ну вот смотрите, да, вот второй день, как бы, уже, считай, времени прошло много. Да, то есть, ну, ребенок маленький, уже второй день идет, напряжение нарастает. Вообще, ну, вы же контактировали с профессионалами, они вообще какие-то прогнозы, они вообще что-то давали, что-то говорили? Был один дяденька, ветеран спасательной службы, уже на пенсии, он по своей собственной воле там провел с нами больше суток, конкретно консультировал нас с Шевкетом и сам конкретно проводил поисковые мероприятия. И второй день мы с ним очень долго как бы дискутировали на тему, убежал он или его спрятали. Да, то есть версии. Да, ну вот для нас это было, то есть. И фактически весь второй день, то есть субботу, день, мы искали на предмет того, где могли спрятать ребенка. То есть, чтобы понимали все, Строгановку дома проверили 2 раза минимум волонтеры и 1 раз полиция. Дворы, не дома. Или дома тоже? Дома, то есть там, где люди пускали дома, да, то есть это по их инициативе, да, как бы, да, но, ну, то есть волонтер не имеет права вообще никакого даже зайти на это, то есть это уже понятно, то есть, на чувствах людей. Но, насколько я знаю, то полиция, то есть куда не пускали, Да, туда заходила полиция куда нарядом не пускали наших и заходили уже в волонтеров, дома.
То есть у нас была конкретная работа с полицией, со Следственным комитетом в этот момент, потому что они не могли это оперативно закрыть, потому что Росгвардия там приехала позже. В субботу? Да, они в субботу как бы днем уже как бы активно начали работать. Но к их моменту мы уже 2 раза все двора обыскали. То есть... И мы плотно с ними сотрудничали на предмет того, что если где-то не пускают, именно не пускают в том моменте, что вот категорически именно вот препятствуют волонтерам, скажем так, туда можно уже туда направить полиция официально. выезжала. То есть какое-то, ну, грубо говоря, подозрение. Подозрение, можно так сказать, да. Понятное дело, что это было в 2 часа, в 3 часа ночи, и как бы, ну, реально, если бы ко мне вот так зашли бы, Аллах знает, я бы пустил или нет, Ну, если да, у меня там ночью, дети дома если спят вот и так это далее. ночью, Но- Первый обход ночью фактически не пустили, именно там, где были хозяева, это было 3 дома по всей По Строгановке. Строгановке, да. Скорее всего, те, кто не знали, что происходит. Не знали, да. Потому что ребята, которые обыскивали, приходили, говорят, большинство домов дома никого нет, и из обуви только детская обувь. То есть говорят, все взрослые на поиске Все на были. поиске, да. Вообще, вот смотрите, такой момент есть один. Когда на второй день поиски продолжались, ну, я работал там, я снимал, и у меня была такая мысль, ну, как бы все равно ты же об этом думаешь, да, ты хочешь, не хочешь, об этом думаешь. Я думаю, если за ночь не нашли, если там что-то куда-то, да, ребенок маленький, потом там какой-то вброс я прочитал про какую-то подозрительную машину, которая там сбила гоняла, собаку. сбила собаку. Всю субботу на Сразу, покое с ней не сразу у давали. меня начинает работать, да, думаю, ну, с другой стороны, я слышал, что это Строгановка, это тупиковое место, не проездное, не проходное. Но все равно, то есть информация про машину пошла, то есть волна пошла, все, это может быть похищение. Весь прикол в том, что информацию по машину обработал Следственный комитет еще в 9 утра, Да. а это мусолили в соцсетях еще до следующего утра. Я ночью слышал еще, да, А кто несколько вообще раз. это сказал? Ну, вообще, откуда это пошло? А, Это был случай, как бы. да, человек то есть- просто вот там сбил это собаку, реальный случай был? засуетился, Да, там да, уехал, да. как бы. Это был И момент. то, опять же, там сбил, не сбил, Аллах знает. Да, Ну, как там, бы. то есть, ну, момент был. Следаки сказали, что отработали. Да, они проверили. они Да, на да, камеру да, это машину поймут. нашли. То есть, там, где сбили эту собаку, там где-то рядом стояла камера, то есть они проверили видеозаписи, нашли машину, пообщались с хозяином, все. То есть на 9 утра в субботу этот вопрос был закрыт, То же и самое. весь день нам мусолили. То же самое. Женщина в магазине видела, что в 5 вечера в пятницу шел мальчик примерно такого возраста. На проспекте Победы. Нет, рядом А там. ты помнишь, был тоже? На проспекте Победы тоже. То есть в Симферополе. Да. Да. Здесь тут же информация СК, они отработали, все, в течение там получаса вопрос был закрыт. Там же камеры. Да, то есть конечно. вопрос закрыт был. Однако еще вот, ну, то есть вот до последнего мы это слышали. А почему туда не едем? А почему там нечем? В субботу ночью был прецедент с Каменкой на 44-й улице. Это очень хорошо запомнил, мне об этом раз 200, наверное, сказали. На 44-й улице волонтеры шли, их там услышали где-то плач ребенка. Они пытались к ним зайти, и их не пустили. И это сняли на видео, это выкинули в Инстаграм. Это разлетелось вообще, по-моему, везде, где можно было. Это был чистейший хайп. И вот раз 200 меня об этом спросили. Почему мы не идем туда? Давайте Ломать бульдозерами дверь, да? снесем Каменку, да. Да. СК отработала этот вопрос вот в течение, я не знаю, минут 20, Ну, наверное. они же профессионалы. что Они там? просто- то есть информация пришла, они тут же отправляют патруль, у них там вот эти бобики, уазики и все туда прочее, то есть они не ехали даже в объезд. Они поднялись просто по вот этому бурелому, пришли туда, пообщались, ушли. Все, вопрос закрыт был. Однако я всю ночь это слышал. И в 3 часа ночи или в 4 ко мне подошли ребята в очередной раз и сказали, что там уже в другом где-то месте это было. Я тут призадумался, может действительно туда отправить людей. Потом подошел Клиза Алерт, они говорят, это то же самое место, и мы это видео уже раз 500 увидели, это то же самое. Да. Такой же у нас был в субботу днем. У нас весь день была тема. Это цыгане, которые воруют детей. На каменских дачах живут цыгане, которые воруют детей. То есть это тоже одна из версий была. Это, да. Это было в субботу весь день. И Да. мне об этом сказала минимум человек 10. И каждому из них я сказал, ребята, покажите дом. Покажите дома, где Покажите цыгане. дома, потому что Вот. начальник полиции на тот момент сказал, если люди покажут, где они такое конкретно видели Да. или знают что-то было, мы пойдем, Проверим. проверим, потому что, ну, говорит, обыскивать все каменские дачи, это, ну, вообще не имеет никакого смысла. С этой информацией делать?
Хорошую В тему. Турции, Хорошая да? тема. Не в Турции, не в Турции. Я уже просто рассказываю, как у меня было. Я приезжаю ночью домой, уставший. Это, наверное, в субботу было, я уже не помню, тоже смешалось. И мне жена говорит, провидица какая-то сказала, он утром придет. Другая провидица сказала, что он живой. Вот эти провидицы, вот эти гадалки. Вот Шевкет лучше скажет. Кто отрабатывал гадалок? Кто отрабатывал? Мы их проверяли. На самом деле проверяли по той причине, потому что человек может быть свидетелем, но не хочет палиться. То есть, типа, он знает, что-то знает. Да, и но это было... Вот Шевкету 53 человека там позвонила, сказала, там написала. Мне еще там человек 5 передали. Короче, когда вот в первый днем. вечер... И чтоб ты понимал, это ни одной похожей. Вот двух вот похожих не было. То есть двух косвенно хотя бы похожих версий не было. То есть это случайный набор слов, которые люди решили выдать. И вот что-то на этом... Вот я не знаю, что они хотели от этого Вообще получить. ощущение такое, что вот есть какое-то событие, да, и каждый хочет к этому событию как-то быть причастным. Да, и особенно, то есть отсюда если идет это такой резонанс. Отсюда идут все вот эти предположения. Есть такой YouTube-блогер, или как его назвать, Максим Кац. И у него было отличное видео, вот буквально недавно его увидел, я вот понял, да, очень много здесь происходящего. Вот он говорит по поводу заговоров. Когда дело резонансное и заканчивается плохо, очень много теорий строится вокруг этого. Например, в Черном море упал самолет там с какими-то ансамблем или кем-то. Да, вот там несколько лет назад. Теорий было огромное количество. В тот же год или там в ближайший год в Татарстане или где-то парнишка татарин, по-моему, казанский, если не ошибаюсь, посадил самолет на кукурузное поле. Никто не погиб. Это казанский. Да. Дамир там. Да. Никто не погиб. Ни единой теории не было. Почему? Все, гуси попали в турбину, все хорошо. Это же классическая тема. Плохие новости расходятся быстро. Но хорошие новости никому не интересны. Да. То есть... И здесь то же самое, да, то есть, не совсем то же самое, да, но вот эти теории по поводу того, что произошло, да, как я уже говорил, чем дальше от места событий, тем больше теорий. Что на самом деле произошло, только Аллах знает. Вот, потому что там вокруг ни камер, ничего нет, людей не было. Реально. Что мы видели? Мы видели яму, накрытую щитом с камнем сверху. Щитом каким? Деревянный щит. Деревянный щит. OSB? Нет, из досок сбитый. Из досок, то есть там он деревянный внушительного размера. 8 килограмм веса. Вот там Следственный комитет его взвесил. Взвесил у нас на глазах. То есть он реально тяжелый. И на что вот я лично обратил внимание, да, когда его перевернули, он весь был зеленый. То есть он всегда закрытый. То есть, вот смотрите, вот для тех, кто не был, я тоже не был, я этих ям видел много видов. И каждый представляет свою яму, которую он в голове. Вот у меня, допустим, дома яма, да, сливная, я ее представляю такой. Как вот, на что была похожа эта яма? Посмотрите, вот у вас есть вот эта коробка. Да. Вот представим, что ее одна сторона где-то 2,5-3 метра. Так. 3 метра она в глубину, туда представитель Следственного комитета заходил внутрь, да, уже когда уже полностью все закончилось. Да, и он там стоял, еще место сверху было. 3 метра глубиной, 3 на 3. Да. И вот в одном из углов, да, где-то в центре одной из сторон, люк, дырка 60 на 40. Даже вот прям в углу. А там все бетон. Да, это все бетон, крышка. залитая плита, да, и вот дырка 60 на 40. Да. Люк где-то вот 60 на 80, то есть он просто крышка, сверху крышка, да. Вот крышка люка. Да, он не был закреплен, то есть ни на петлях, ни на чем, да, но это был конкретно мощный, вот крышка сбита из досок. По свидетельствам там соседей и так далее, люк был закрыт всегда. И вот когда вот уже там это все началось, да, процесс, обратил внимание, что люк вот именно заросший, да, то есть он всегда был, видно, что он был закрытый. Он был заросшим мхом, то есть он всегда был в контакте с какой-то водой, да, и так далее. Эту яму выкачивали один раз? Нет. В течение поисков нет.
Ее Потому что выкачали я именно в где-то воскресенье прочитал, утром. опять же, вот Выкачали в насколько- первую ночь уличный туалет во дворе, потому что он У открытый. них и у соседей, насколько я помню. Да. И еще несколько по району. Вот Еще эту несколько информацию я районов, слышал, что выкачали 2 ямы у них А и у ямы, соседей. 2 ямы выкачали другие, которые Ну, были я имею в виду наполнены туалет. водой. Я имею в виду туалет. То есть у них и у соседей. То есть эту сливную яму не выкачивали. Не выкачивали. Потому что я, опять же, дезинформация, я прочитал, что ее выкачивали, а потом, когда начали прибывать люди уже в этот дом, она опять наполнилась, и ее опять второй раз выкачали. Вот когда, ну, вот насколько я помню, да, изначально, как мы там были, яма была наполнена водой, и она текла. То есть там вот немного лужи была, Ну, вот, потом то она есть все там больше. То есть она прям почти, полная да. была. С 5 часов вечера, там куча народу. Да, то есть, да, ну, яма небольшого объема. А, Ну, 3/3 это нормальный объем. Это не, Ну, не то много. есть она да. же не Стандартная пустая была? была, да. Ну, то есть она не была полностью пустая. Но она очень быстро наполнилась. Еще ввиду того, видать, то, что недавние там- дожди ее еще, видать, Ну, подзаполнили. я так понимаю, ее выкачали не с целью поиска, а с целью просто практического. Вот, она наполнилась, и ее на третий день, в смысле? утром, да. Да. То есть Её просто выкачали вот она просто потому, что наполнилась, да. очень много людей здесь ходят, а вот яма течет, как бы, ну, неправильно это, давайте ее выкачаем. Когда я, Это насколько я была понял, вот там инициатива ребят, вот кого-то, соседей. кто там был, да. А, И что это, да, что очень часто спрашивают, почему там тапочки не всплыли, почему еще что-то. Вот опять же, да, если вернемся вот к этой форме этого, люк небольшой относительно всей площади вот этой Да. крышки, люк Да. небольшой. и он в углу, да? И она как бы вот, ну, то есть вот если яма это, Да. то вот так она Ну, находится. смещен, то есть, Да, к да. одному Она краю. не в центре, а вот Больше сбоку, площадь да. там. Да. И яма была полная. То есть, ну вот насколько я помню, да, вот как мы туда пришли, она Да. была полная. И тапочки, возможно, и всплыли, но они просто где-то к потолку прибились. Ну, это понятно. И Это остались не там. факт, что Да. они именно вот тут должны Да, быть. да. Тем более, она же закрыта была. То есть, если Люк бы закрытый там- был. И то не факт. Люк потому закрытый что был, да? Всё время люк был тапочки, закрытый. Да. Увидели, когда уже Выкачка пошла. выкачка пошла уже, и то есть там ну, вот определенное движение внутри уже пошло. То есть, да. И вот этот момент с тапочками тоже вот он реально нас сбил с толку. Потому что мы сами думали, что тапочки должны всплыть. Не, ну если они на ноге, они не всплывут же. Да, Если да, они да. одеты, И ну, еще как бы вот такие там специфические тапочки, которые, да, как бы это Пенка, кроксы, Да, которые да. вот обязательно всплывут справа. Здесь должны просто были всплыть. здесь еще такое, да, оказывается, что- там, да, получается так, что вот если они плотно сидят на ноге, в воде не слазят, оказывается. Ну, конечно. Вот. И что это, да, что МЧС ее смотрела, Лиза Алерт смотрела, Следственный комитет ее проверял. Следственный комитет ее лично, смотрел, следственный. прожекторами просвещали. Это и что? этот, яму. Яму. Это до этого. До Ну вот этого когда, её да. То проверяли есть вот 3 в первый раза. вечер. То есть посредством фонарей и подручных средств. Но получается, ну то есть подручными средствами, то есть берется палка, прощупывается все, но с учетом того, что люк с одного угла, то есть в другой угол мы не дотянулись никак. То есть туда нужно было засунуть водолаза. А засунуть водолаза без обоснования, как бы туда никто не будет его засовывать. А вот откачать ее в первый день, вот Да, вот Так, это так вопрос получается, такой. что даже если бы кто-то видел, как он туда упал, его нереально было спасти Нет. было туда. Нет. как вот по этому поводу общался с сотрудником Следственного комитета, и вот он такой вот сказал, да, что если в чистой воде, то там 6-7 минут есть до того, как вот Это и то Можно много. откачать. Это прям Реанимировать. много. это именно на реанимацию. реанимация. Да. То есть, когда уже человек в отключке, все, то есть, вот, да, Да, то есть, это да. уже там специалисты, бла-бла-бла, вот смогут вытащить. В такой воде там вот в разы меньше времени на откачку. А Там идет, взрослый человек туда пролез в эту дырку? Да. Да. То есть мы поставили туда лестницу, человек спустился. То есть это Тогда большая. уже пошел. ну, 60 на 40, она небольшая, то есть вот, Ну, вот пролезть такая, можно, вот пролезть такая, грубо говоря, вот Да, такого размера. да, То есть да. вот он То есть туда тут там пролезть как-то может. бочком-бочком пролез. Да. Взрослый может, если захочет. Ну, факт в том, что да, то есть фактически Ну, спасти его было На тот нереально. момент, когда его мать начала поиски, на тот момент его уже не было. Да. А Ну, все я, вот эти... я так И подозреваю, это что если... очень печально осознавать на самом деле. Да, я так думаю, что даже если бы она видела, как он физически туда упал, она бы, мне кажется, его не спасла. Еще есть момент того, что яма – это газ. Вообще существует техника безопасности работы именно вот с такими люками и ямами.
и одному человеку к нему подходить нельзя. Потому что есть много случаев, описанных в различной литературе и просто в интернете, когда человек открывает люк обычный, и падает. Второй подходит за ним и тоже туда падает, и они вдвоем там уходят. Да. Например, вот этот сотрудник СК, когда уже это, да, то есть у них, ну, по процедуре он должен был туда спуститься и пофотографировать, поснимать, да, там внутри как-то. Да. И на нем была МЧСовская маска, ну, кислородная, или как она называется. То есть кислородная. То есть это с выносным полная баллоном. маска с баллоном. Наверху держали баллон, и мы его ремнями привязывали и держали. Чтобы если вдруг все-таки да, он то есть отключится, если он его нужно достать. каким-то образом уйдет в отключку, чтобы мы его хоть как-то... у них же есть протокол, они же все это, у них все это профессионально то есть здесь сделано. даже такой момент, то есть версий и предположений много. Можно рассуждать там все что угодно, вплоть до того, что мне написали то, что его туда подкинули с грузом на голове, на шее. Ну, это, наверное, из этих предсказательниц, наверное, кто-то из них. Это Нет, из это уже после того, это уже... непрофессиональных предсказателей, диванных вот этих поисковиков, Диванных диванных следователей. Шерлоков, которые нужен, нам- понимаешь, мне Уже кажется, после того, как мы его нашли. Мне кажется, что когда вот уже развязка, да, когда уже всем понятно, когда все уже просто все были профессионалы вообще опустошенные, невероятно те, информации. кому хочется продолжение, да, вот этого инфоповода, они начинают уже придумывать какие-то версии. Мне кажется, вот так. Да. Потому что я когда узнал, вот и реально, я Люди полдня недовольны просто результатом, опустошен был. скажем. Вот реально, я просто был опустошен. Я думаю, что все родители тоже самое были, в таком же состоянии. А те, кто вот это пишут, мне кажется, они просто недалекие люди, они не осознают вообще, в чем На дело. самом деле, такие глупые вещи пишут просто. Вот смотрите, На самом в момент, когда начали выкачивать, я так понимаю, вы там на месте были, да? Да. То есть сразу же оцепили это место, когда обнаружили, Конкретно по Моменту. секундная, да, расклад, как все происходило. Подъехала машина, да, то есть там человек, сколько там, 20-30, наверное, да, вот на это возле, там же кухня была, вот эта полевая мы там наша. были, то есть это в момент Все там пересменки. были. Как раз я только приехал, отдохнул с ночи, только приехал, как бы. Машина начала качать, буквально выкачала сантиметров там 15-20, и рядом стоял один из парней, смотрел, как идет процесс как бы выкачки, да, и в какой-то Интерес момент человеческий. Он вскрикнул. «Вай, субханаллах!» и он убежал. Мы как бы тут же в начали этот понимать. момент мы поняли, как бы. Тут же Мы водитель позвали машины следствие- отключил следственный машину комитет, свою, да. подбежал туда, там, там палкой или чем-то он там потрогал, и там. Тут же ребята начали отгонять всех посторонних Мы с этого сразу места. мгновенно, я лично, то есть мы постарались убрать все камеры. Мы быстренько позвали Следственный комитет МЧС. Мы убрали всех людей, которые, как бы зевак, скажем так. То есть мы как координаторы были доверены от семьи, да, как бы. И остались координаторы, те, кто непосредственно видели это, и сотрудники. И вот очень близкие там, семьи, да. И те, кто То были в есть доме. всех женщин и так далее постарались убрать, понятно. постарались И убрать за сразу дом, мы все оцепили закрыли. периметр. В частности, по нашей просьбе было закрыто все вокруг, чтобы его не запомнили таким. Ну, понятно, да. То есть, на самом деле, это очень страшное зрелище. То есть, и когда ты отец ребенка такого же возраста, Да. это невероятно просто. То есть, чтобы его никто таким не увидел, и чтобы не было лишнего вот этого всего, было все загорожено машинами, тентами, и периметр установлен на 50 метров. Ну, люди сразу вокруг все поняли, да, что нашли. Да. Ну, то есть, когда уже, да, то есть, есть, была как такая раз очень момент, вяло то есть- текущая такая Да, деятельность. и там был Там. прямой эфир, как раз вот этот момент вскриков как бы попал на прямой эфир. Нам же тут же начали звонить люди, мы начали как бы отнекиваться. Ну, не то, что отнекиваться, Да. а то, что подождите, пока Да, информации да. нет, вот, Вот, информации нет, как бы, Да. все. А прямой эфир это чей-то прямой эфир? комментаторы. Комментаторс, как Комментаторы, раз они выходили в работали прямой эфир, там, и так да. получилось, что они там то ли у кого-то интервью брали, то ли просто план какой-то снимали. Просто план там И был. я вот побежал к к базе Следственного комитета и МЧС, увидел их, как бы они как раз от меня были камерой, показал, что тормозите прямой эфир, этот. Они его остановили, потом мы опять продолжили и прибежали прямо туда. И это было в онлайн-стриме.
Они Ну, прибежали они не прямо успели, туда. как бы, ничего заснять. Да, они вот сняли яму, вот это все, потом Следственный комитет, там парень на них накричал, потом я на них накричал, убрали, увели. А так это попало в сеть, ну как бы Ну, понятно. на тот момент уже, да, то есть все 2000 поняли. Ну и как бы на я, тот момент было там как бы. да, как бы я там как один из координаторов, да, кто там в интернете это все освещал. Когда уже вот все поняли, спросил у там следаков и вот этих всех, да, то есть можно дать информацию, да, то есть дать подтверждение, чтобы уже не было никаких этих. Да. Сказали, да, давайте, ну как бы уже Ну, всё чтобы понятно. люди не ехали, чтобы остановить это все. Да. И как бы, и вот еще раз хочу сделать акцент, да, что ребята со Следственного комитета, Андрей, Казбек и там вот, третьего не помню, тоже там очень этот, все эти двое суток с нами был. Ну и Алиевич с нами был. Он МЧСник, А, да. А вот, нет, не тот. Темненький он тот. ну вот и из СКшников, да, вот я Да, вот этот, Казбек, Андрей, вот кого я просто знаю. с Игорем Ильичем Они общался. что реально делали все максимально вот этично, максимально правильно, максимально грамотно. Да. Да. То есть они там, да, там, когда начали вытаскивать, принесите одеяло. На одеяло, да, там, давайте закроем тентами, притащите тента, тенты, чтобы мы закрыли. То есть вот с их стороны вот. Максимально. То есть они не растерялись, да? То есть вы в любом случае растерялись, мне кажется. Мы, нет? конечно, Да. мы в этот момент мы поплыли, ну, то есть полностью, да, то есть, Это шок, на самом деле. да, Это очень с большое потрясение. таким не сталкивался никогда, не знаю, что с этим всем делать, да, и как бы вот 2 дня ты этим жил, и вот, Конец. и все, да, ты не знаешь, что делать. Они, то есть со своей стороны, да, все четко, молодцы, очень хорошо отработали. По поводу Следственного комитета, да, мое мнение, их работа относительно нашего народа очень часто плохая, да, в том плане, что, ну, все знают, да, что с отцом усы. Ну да. Все знают, что еще там с несколькими десятками крымских татар, да. И они там принимали участие, скорее всего, не конкретно эти люди, да, но вот эта структура. Да. Но конкретно в этом прецеденте они сделали 200% от того, что от них зависит. Я общался с Андреем до вот того, как мы нашли, и он мне тогда озвучил цифру в 1300 камер, что мы нашли, Записи. Проверили. да, то есть Ну, потому что видеорегистратор. на них же тоже давление, понимаешь? Конечно, конечно. Они- Но тем не менее, они от себя зависящие, они реально все делали. МЧСники, прецедент с аквалангами, да, там, ну, кто знает, тот знает. Они реально делали от себя, вот все зависящее от себя они делали. Там две эти, да, там мобильная база, мобильная точка связи. Мобильный штаб и Мобильный связь, штаб, да. спутниковая связь непосредственно на Москву. То есть Прямой эфир. один из сотрудников МЧС мне сказал, что я, говорит, 3-й раз в жизни эти машины вижу развернутыми. То есть, ну, по-серьезному, да? Серьезно. То есть Ну, потому зашел что, ну, весь Крым реально. сотый. Я смотрю комментарии, там далеко не крымские татары комментировали. Мне, То есть люди были просто все мне девушка задействованы. написала с Новосибирска, если не ошибаюсь. Написала, говорит, я узнала, мы все в шоке, мы здесь все за вас молимся, там и вот это все прочее. Да. То есть туда, да. И Краснодар, вот это, да, там Кавказская, Краснодарская часть, вот этот юг России. Очень много людей написало. Как помочь, чем помочь, там, какими-то С этими, Крыма хоть как-то, вот прям что-то. со всех сторон приехали. В первую же ночь ребята ехали с Керчи, с Судака, с Севастополя, со всех этих. То есть у нас ребята откуда-то там приехали, как будто они узнали, выехали, и они приехали в 3 часа ночи. Сразу, да? Да. То есть они достаточно далеко ехали. Вот такой момент хочу уточнить. Я про это опять же читал и хочу, чтобы вы или подтвердили, или опровергли. У них по протоколу был допрос на Полиграфии. Это было? Да. То есть Это они мать сразу процедура проверили. стандартная. Они мать и там всю родню, которая там Родственников, в ближайшем там, этом было, ближайших. всех. это, То есть да. в первый же день
Да, Да, вечером и в прошли. принципе это не стоит раздувать как что-то какое-то там. Это стандартно. Не, это стандартно. То есть, Да. ну, вот этот момент я читал еще относительно того, что люди начинают раздувать это, вот, да как вы могли, там, мать и так, ребенок. Ну, Не-не-не-не. это стандартная процедура. Это стандартная процедура, потому что матеря все То разные, есть, а у них опять-таки протокол. взять Конечно. У них случай, вот, протокол. по которому ездили у нас ребята Кропоткина, отчим убил девочку 5-летнюю. Вот его сразу нужно было проверить. Его проверили, И все. его нет, его в итоге там, ну вот, Но раскололи. его дожали, конечно. Ну, дожали. Не, я почему про это говорю? Потому что про это был слух, и поэтому, ну, нужно Да, же проверить. да, да. Вообще, честно говоря, маме Мусы, да, Аллах сын, большое внимание вообще, вот она было во внимании. Кто-то говорил, что у нее там макияж, ее за это осуждали, вообще что-то. Вы были в центре событий, вы вообще как-то ее видели? Какое-то давление было вот с этой стороны, то есть на саму маму? Нет, нет. Мне несколько ребят написало, да, что мама странно выглядит, мама какая-то непонятная, еще что-то. Мама жменями пьет успокоительное. Мама реально 2 суток была там, я не знаю, на транквилизаторах. То есть какие препараты седативные и так далее она принимала, ну, только, да, вот Она их- по-любому принимала, По-любому. потому что справиться с этим Естественно. невозможно. То есть мы, да, грубо говоря, посторонние люди. Реально, я эту семью первый раз в жизни видел. Да. Вот точно так же, как и большинство. там. Да. Но мы в шоке ходили. Что с этим делать? Как, что, чем помочь, Да. как быть, что делать, что дальше? Как себя в этот момент чувствует мать и, субханаллах, как чувствует себя в этот момент отец, который, в принципе, не знает, что там происходит, да? И говорить что-то по поводу матери, ну, это просто И низко. опять-таки Это вот. я услышал уже от женщин, как бы от ее подруг, то, что на самом деле мать очень сильная характером женщина. То есть именно в связи с тем, что вот череда событий Ну, в у их неё семье жизнь там непростая, случилась, да, да. и они говорили, что вот она никогда не билась в истериках, она всегда проявляла терпение и силу характера. То есть это все тяжело, это да, но каждый это переживает по-своему. То есть опять-таки, как человек ведет себя и чувствует себя в одиночестве, это уже никто не узнает. То есть те переживания и чувства, которые у человека, который только что потерял ребенка, ну, то, что человек не бьется в истерике, это норма ислама. То есть, согласно нормам религии, биться в истериках на похоронах запрещено. Потому что истерики то есть, являются... Ты противишься воле, да? что- Да. То есть истерика, там начинаются крики, а почему, а то это все идет уже, то есть сопротивление воле Всевышнего. То есть вмешательство в предопределение. То есть это очень тонкий и серьезный момент такой. Поскольку семья религиозная, ну, не стоит ожидать от них как бы истерик. Ну, я думаю, что это да, и плюс, что по-любому она была на успокоительных. Да, то есть это 100%. Потому что как раз получился в тот момент, когда мы обнаружили Мусу, вот буквально там через 3 минуты приехал психолог, там девушка с полным чемоданом успокоительных. Она приехала просто, чтобы как бы поддержать По мать. протоколу, да? Нет, она Не, приехала. она не сотрудница. Она не знала новости еще. Она когда пришла, я ей уже сказал, я ее встретил, я сказал, мы его нашли, поэтому я говорю, все возможное от вас, говорю, делайте. И говорю, максимально, ну, и потом нам Следственный комитет сказал, что постарайтесь не давать успокоительные, чтобы мы как бы еще раз опросили, но мы как бы уже аргументировали то, что мать уже 2 суток на успокоительных сидит. И как бы, ну, уже не это. И тогда как бы Следственный комитет уже как бы, ну... Ну, они же все равно проверили. Они же все равно проверили. Там как бы, ну, Ну, смысл опять-таки, по то второму. есть постфактум, то есть, ну, протокол есть протокол. Как бы это люди не по собственной воле живущие, скажем так. Тело нашли, скажем так, случайно, да, по большому счету. Значит, эту яму ее не откачивали, потому что была версия, что ее 2-й раз откачивали. Значит, ее не откачивали, ее просто как-то проверили, да, вот там просветили, что-то, да, и все, и пошли дальше.
Значит, ну, я так понимаю, что сами профессионалы, да, СКшники, ну, они же тоже как-то, ну, смотрели дальше, да, то есть они думали, что где-то там, туда, нужно смотреть дальше, идти дальше. Вот. Значит, мы сказали про то, что маму проверили, да, то есть родственников проверили сразу в первую очередь, отработали. Просто это отработка, да, плановая отработка. Да, это да, никакой не заговор, ничего. Да. Это просто вот у них есть брошюра, они по пунктам все отрабатывают. Это как бы уже практика. Мы-то люди не из этой темы, да, мы там кто инженер, кто пастух, кто чего, то есть мы не знаем, как это происходит. Когда происходит беда, есть протокол, по нему люди действуют. То есть это все понятно. Значит, какой у меня есть вопрос. В день джиназе, когда джиназе было, я так получилось, что я занимался съемкой тоже, и я был в одной семье. Ну, в одной из семей. И там в прямом эфире, шел прямой эфир с джиназе. Да? Люди откровенно на это ругались. Они говорят, почему, зачем этот эфир вообще сделали? Я некую аналогию провел. У чернокожих в Америке, да, у них процесс, обряд похорон, это похож по хайпу на свадьбу. Да. Там лимузины, соборы, все в черных, дорогущих смогинг. Это мероприятие. Это все снимается на 3-4 камеры, там все это подается. У меня было ощущение стойкое, что вот мы какими-то темпами движемся сюда. То есть мы хотим что показать? Что было много народу? Или мы хотим этими прямыми эфирами, мы что хотим сказать на джиназе вообще? Смотри, мое мнение, да, во-первых, дело очень резонансное получилось, да, то есть, реально весь Крым и вот за его пределами очень много людей об этом узнало. Очень много людей следило за этим всем, и в том числе за джиназе хотели следить многие. Да, то есть, сколько людей, у кого не получилось приехать, кто не смог смотреть. Приехать, да. То есть, сколько людей смотрело эти стримы, я сказать не могу, но я более чем уверен, что это было несколько тысяч. 3000, когда я видел, я зашел в дом, там стоял телевизор, и было 3000 онлайн. 3000 онлайн. То есть, это люди, которые там 2 суток были здесь, на 3-й день не смогли приехать. Те, кто из отдаленных сел и так далее. Да? То есть люди понимают, что из-за границы. Из-за границы, да. То есть не могут уже ничем помочь, но следить за этим хотят. Я лично не считаю это каким-то хайпом или еще чем-то. Да? То есть у нас десятки джиназа проходят каждый день, и никто так не делает. Но конкретно этот прецедент, это было очень резонансное дело. И его, так или иначе, его нужно было освещать. Да? Но опять-таки есть момент того, что с точки зрения профессиональной съемки, да, проблемы нет. Но вот с точки зрения того, что пришли какие-то недоблогеры, именно я скажу об этом, потому что многие профессиональные блогеры, которые там были, у которых десятки тысяч подписчиков, они не стрим, они даже сторис не выложили. И, кстати, была такая просьба в Инстаграме, что Балар чуть тормозните со своими радостными постами, гивами. Вот, давайте немножко тормознем. Момент именно вот этот, то, что вот люди вдруг стали блогерами. Почему скажу? Потому что был момент, когда мы уже достали тело Мусы, когда его уже увезли, один человек подходит там, начинает снимать яму. Я к нему подхожу, я говорю, зачем ты снимаешь яму? Для чего? Для кого? С какой целью? Я говорю, твои 200 подписчиков в инсте, говорю, это не оценят. Да нет, я вообще вот первый раз снимаю. Это не для... Я говорю, а зачем тогда? Вот для чего? В чем заключается твой порыв стать оператором сейчас? Это, знаешь, это как вот на трассах, да, когда ДТП серьезно происходит. Вот все едят и снимают. События, да, и от этого пробка вот такая это вот получается. Какая-то, не знаю, сопричастность с этим, да, или как это назвать. Это я вот помню, такой был серьезный ролик, да, когда в Англии какой-то из полицейских сделал себе такую, да, вот тех людей, которые едут во время ДТП, смертельного ДТП, едут и снимают в машинах, он их останавливал, выводил из машины и вел к трупу. Да. Говорит, вы хотите посмотреть? Вы хотите посмотреть? Идите смотрите. Там, да, там есть все, идите смотрите. И все начинались бояться. Да? То есть
То есть Люди хотят какой-то сопричастности, можно какой-то... сделать такой вывод, что это, вот эти прямые эфиры, это такая исключение из правил, и это была такая потребность, да, у людей. То есть, наверное, люди доверяли тому, что вот непосредственно видят, да, чтобы не было других этих моментов. Вот, То есть, но опять-таки это с точки зрения, если, скажем, профессиональных СМИ. То, что... Почему Ну, вот- опять же, стримы кто вели? Почему Стримы вели практически, ну, насколько я знаю, Нет, там было исключительно очень крымская много солидарность. Вот не стримеров, вот на Дженазе. Ну, Вот просто там кто было очень снимал вот как-то что-то, Кто-то да. решил, вот я сниму эту тему. Ну, это да, это уже, это вот то же самое, что вот по дороге человек едет, Да, по трассе видит ДТП и начинает снимать. Ну, кто в топе, они, по-моему, не стримили, и Нет. ничего такого не выкладывали. Я с этим был согласен. Топы, которые были на Дженазе, не стримили, не выкладывали, Просто нет, потому что они все подходили к нам, На- их видели. насколько я знаю, стримили ребята из крымской солидарности. Ну, Но были для другие. них это понятно, они почему. стримили все это время, не Да, прекращая. да. нон-стоп они стримили. Они это да. скорее они не в этом, не Были, в правиле, это мне вне правил. уже люди рассказывали, потом мы этого не видели, люди приходили, которые просто как бы вот сделали селфач на фоне всего этого и испарились. Ну, это уже- Я на, чуть-чуть, на протяжении всего как Да. бы, периода этого. Да? То есть, Ну, то есть у меня такая мысль прошла, что ну, скоро мы уже и Дженази начнем снимать, стримить. Нет, не думаю. Ну, в принципе, я с тобой согласен, Шукет, что это как бы такое незаурядное, да, событие. Это и очень резонансно. ну, люди здесь действительно... нужен был, да, логический конец. Люди То есть, действительно, вот, да. вот, профессионального вот. стриминга, да, здесь нужен был логический конец. То есть людям нужно было показать это, да, то есть было очень много резонанса, Эпилог, много, да. когда, то есть нужна была точка. Вот Да. потому что было 2 суток ежеминутного стрима, и, естественно, люди желали видеть дальше. Ну, чтоб- Хотели просто логическое завершение. Да, Люди этого всего, хотели и как бы- там вот поприсутствовать вот так хотя бы. Да, я не считаю, что это хорошо или плохо. Это было, но это Вот исключение из конкретно в правил. данном случае. Да, да, да. А вообще вот это вот так часто бывает, что когда, к примеру, вот у тебя обычная жизнь течет, да, там по укладу, и тут получается такое событие, да, вы там на 2 суток, 3 суток просто выпадаете из своей привычной жизни, Вот реально выпали. выпали из привычной жизни, и вот это вот потом возвращение, оно как-то было, или просто в один момент вы просто вернулись в свою жизнь, вот прежнюю? ПТСР. Да. Это вот термин, который я узнал вот неделю назад. И я понял, да, вот этих ребят, которые там возвращаются там из горячих точек, из каких-то таких событий, да, там катаклизмы серьезные, да, посттравматический синдром, как-то так. После Дженазе я с другом, да, с напарником своим приехали в офис с таким нетом, что, наверное, надо работать. Мы приехали в офис и ничего. То есть вот вообще ничего. То есть ты сидишь за ноутбуком, у тебя есть задачи, которые нужно делать, да, которые там уже просрочились, грубо говоря. Но ты не можешь на это настроиться. То же самое, да, то есть мы разошлись, все, давай завтра с утра уже как бы уже на свежую голову. И то же самое. По факту реально, да, хоть что-то делать начал там ближе, когда там к пятнице, по-моему. Да? То есть, когда уже неделю, вот реально вот. То есть, ты сидишь на работе, все, у тебя ноутбук, у тебя рабочая атмосфера, да, там сотрудники, люди. Но ты не здесь. Ты где-то. Ты до сих пор там в лицах, ты до сих пор там с мегафоном. Ты до сих пор там с мегафоном ходишь этим. В другую сторону. О, выключил, да? Потом. Ну, раздевай это, давай, как мы это, ну вот с ложечкой давай пенку разложи. Сейчас разливали возьми. Я И вот этот ПТСР, да, реально вот такой селям моей жене в очередной раз. У нас, знаешь, Шевкет, интересный момент. У нас вообще
не принято, что взрослый мужик может там заплакать или вообще плакать, да. Я вообще всегда этому удивлялся. Я помню, у меня такое живое воспоминание в детстве, когда вот там был такой фильм «К9. Собачья работа». Вот когда эту овчарку подстрелили, я всегда плакал. И всегда слышал, что типа мужчина не плачет, там что-то куда-то. Но я считаю, что это такая глубоко эмоциональная вещь, потому что мы все, ну вот у вас, у всех, и у меня тоже есть дети около такого возраста. И вообще я считаю, что только те, у кого есть дети, в полном объеме эту трагедию восприняли. Потому что пускай что угодно говорят, если человек не замужем, если у него не женатый, нет детей, он не поймет в полном объеме эту проблему. Что по факту произошло? Я скажу тебе даже больше. Когда пропал в Синекаменке ребенок, я на это так внимания не обратил, потому что тогда у меня не было детей. Вот тогда я реально на это очень человек сильно только на своем не примере обратил. понимает. Это не хорошо, не плохо, это здесь, факт. Только когда у тебя есть дети, ты понимаешь, что это чей-то ребенок. И что это такое? И этот фактор объединил многих, всех, кто там был. Кроме тех, кто, конечно, хотел хайпануть там что-то. Ну, мы их не берем в число. Большинство туда приехало только потому, что это был ребенок. Ребенок маленький. Все прекрасно понимали, что ребенок этот умышленно не уйдет из дома. Все прекрасно понимали, что за этого ребенка несут ответственность все. И только поэтому люди, которые в обычной жизни друг другу не то что там селям не дадут, они в сторону друг друга смотреть не будут. Они приезжали туда и плечом к плечу в одной группе шли и работали. Муса в свои 3 годика сделал то, что наш народ не может сделать уже очень много лет, да. То есть мы очень любим дробиться. Да. Эти вот с такой бородой, эти без бороды, эти за тех, эти за этих, эти белые, эти красные. А Муса взял и нас всех вот так объединил. И вот 2 суток, сутки после этого, и до сих пор вот это единство, оно чувствуется. Единство как народа, так и вот жителей Крыма в целом. Да? То есть я вот этот момент все-таки еще раз хотел бы показать, что... То есть, кроме этого, отношения между различными, скажем, между представителями различных религиозных школ стали теплее. Потому что там плечом к плечу стояли и мамы, и другие люди, да, которые в обычной жизни не общаются. Вот именно, что вот это вот сближение, они вдруг поняли, что это тоже люди. Да. Что просто те же люди так же идут, так же ищут, такие же причастные. То есть я думаю, что вот этот вот маленький процент людей, которые просто не поняли, что произошло, и начали писать опять-таки свои даже взять комментарии и всякую ерунду. Полицию, Следственный комитет. Ну вот мы как бы поскольку, да, вот наш как бы возраст, мы все недоверительно к ним относимся. Ну вот фактически, имея свой какой-то опыт, да, имея какие-то там представления из чьих-то рассказов. Да. И обычно и они к нам как бы с распростертыми объятиями не бегут, да, как бы. Но здесь все были абсолютно равны, на одной волне и делали то, что... то есть было не так, что Следственный комитет командует, мы говорим. То есть была двухсторонняя связь. То есть мы подбегаем к ним, говорим, что вот там что-то вот такое подозрительное. Нужна помощь. Да, нужна помощь. Они туда бежали. Это ночь. Хотя они ночью вообще никаких мероприятий не проводят в принципе. Да, то есть точно так же они к нам раз подходят там, вот там пацаны туда-сюда там сутки это, чай, кофе, то без проблем пошли. Наши девочки там, те, кто не принимали
участия в поиске, они просто стояли на кухне. Они делали кофе, делали чай, делали бутерброды, еще что-то, да. То есть, и это была двусторонняя связь полностью. Один из тех моментов, да, когда ты понимаешь, что красные, белые, синие, голубые, красные, это все такое второстепенное, не такое уж и важное, не такое уж и нужное. Да, когда проблема реально объединяет людей. И этот прецедент, да, он как один из таких этих, да, что он показал, насколько люди все-таки люди. Готовы помогать друг другу, Да. в любом Ну, случае. единственное, вот, что мне приятно осознавать, все-таки объединение нашего народа, это только вот такие критические Трагическая, ситуации. да, трагическая какая-то вещь. То есть это вот там кризис 2014 года, который все помнят, когда все там сплотились, все это там дежурство, не дежурство, это там еще там моменты, да, то есть такие именно моменты кризиса, моменты трагедий каких-то. То есть вот в обычной жизни наши люди вот по большей части просто вот друг друга поливают всем, чем могут. То есть мы на хорошем пока не готовы объединяться? Нет, на хорошем нет. Потому что, опять-таки, даже этот случай, да, то есть после похорон с Мусой опять инста порвалась на две части. Одни кричат, ничего не постите. Ну и вторые, как бы, ну вот их тоже понять можно. Он 2 года планировал свадьбу. У него, ну вот так получилось. Да. Ну, у них своя жизнь, да, это есть. И опять-таки я знаю, как бы, ребят, чьи бабушки, дедушки женились после неделю после того, как они прибыли в Узбекистан, в места отсылки, потому что жизнь не останавливается. Потому что если остановить жизнь, ну, вот, все вымрет. Наверное, хотелось бы сказать о том, да, что какие уроки мы должны вывести из этого всего. Да. Да, то есть, во-первых, это, конечно, нужно беречь себя. Беречь себя, беречь свою семью, беречь своих детей, стариков, да и в принципе, да, то есть себя окружающих. Нужно стараться по максимуму обеспечивать какую-то защиту, безопасность. Да, это то, что касается конкретно этого прецедента. Да, то есть, я не знаю, если у вас дома маленькие дети, закройте все розетки этими закладками. Я думаю, знаешь, Шевкет, я думаю, что в каждом дворе прошла ревизия, каждый проверил все эти ямы, штыри, лестницы. Все-таки, возможно, вот этой потерей, возможно, этой потерей мы что-то многое, ну, как бы избежали в будущем. Да. Потому что, ну, реально тряхануло людей. Опять-таки, да, еще хочется сказать тот момент, то, что было в первую ночь, когда мы вышли там группой в поиск по стройкам, да, по недостроям. Поэтому мы столкнулись с несколькими моментами. То, что люди строятся, они выкопали эту выгребную яму. Да. Она ничем не обозначена, да. ничем, мы в нее чуть не свалились. И вот она 3 на 3 на 2,5 метра в глубину и полная воды, потому что дожди прошли. Это же проблема. Это очень... Мы, взрослые люди, туда чуть не ушли ночью. То есть какая-то банальная безопасность должна быть, осторожность какая-то должна быть. Это чуть-чуть момент того, что нужно подумать не только о себе, а чуть-чуть о других, кто тебя окружает. То есть мы в 90-х выросли на стройках. И нужно прекрасно знать то, что стройка для ребенка это прям вот парк аттракционов. И то, что они будут туда приходить, как бы ты туда не запрещал. Если ты поставишь там забор, они еще больше туда будут ходить, это им еще интереснее будет. Вот такие моменты. То есть нужно как-то осознанно, да, наверное, как-то. Это осознанность. Это осознанность. Это осознанность. Каждый общества. просто, да, то есть каждый вот на своем квадрате, чтобы он был просто более осознанным, да, то есть те, у кого есть дети, чтобы они их никогда не оставляли без вида. Если, допустим, ты ведешь какую-то стройку, у тебя что-то там куда-то, то есть, ну, нужно быть максимально осторожным и думать тоже о других.
Да, получается. И вот эта вот трагедия, да, она так сыграла, так срезонировала, что куда бы ты ни пошел, это обсуждают, об этом говорят, и я уверен, что каждый в своем дворе проверил, перепроверил. Будем если на что-то это было очень, открыто, очень сильно закрыл. надеяться. Да, если что-то было открыто, закрыл. Если было какой-то опасный момент, он его предостерег и так далее, и так далее. То есть я думаю, что эта трагическая потеря, ну, она не просто так не прошла для Крыма, для крымских татар и для других вообще людей. Это показало, да, что сколько, на самом деле, да, то есть в любой дом войди, огромное количество проблем. Да. Ну, то есть не проблема, а именно опасность. Опасности, да. Открытые розетки, я не знаю, газовые баллоны в доме, сливные ямы, лестницы из плитки, из камней. Просто да? углы острые. Это то все есть опасность. Для взрослого это опасно, для ребенка это вообще не обсуждаемо. Ну, я думаю, что все, мы как бы обсудили эту тему. Я думаю, что для тех, кто хотел разобрался. Для тех, кто просто, ну, как бы просто слушал слухи и предположения, для них все стало объективно и понятно, потому что когда мало информации, всегда что-то придумывается, и есть люди, которым выгодно просто педалировать какую-то левую тему, да, то каждый хочет что-то, чтобы как-то сыграло в его сторону. Поэтому надо быть максимально объективными, адекватными. Если есть какая-то совместная работа, она должна быть проведена. И, в общем, нужно, чтобы все люди были максимально адекватными. А те, кто пишет в инстаграмах, всяких социальных сетях всякую ерунду, ну, это уже на их совести. Да, да.